Volkswagen Polo седан. Засвистела печка на первой скорости, а на третьей сильно вибрирует. Итак, откручиваем бардачок. Сверху 3 болтика. Здесь 3. Снизу 1. И ближе сюда к двери еще 1. Боковушку откидываем. Снизу аккуратно поддеваем карточкой. Ну, чем-нибудь таким. Обычно карточка прям пролазит аккуратненько, не царапает. И отстегиваем вот здесь вот. И вот так вот пластик выгибаем. И отстегивается вот такая вот ерунда. Далее снимаем вот этот вот. Он стоит за. Вот так вот. В него входит вот этот вот. Крепится вот с той стороны, вот на этой вот штуке. Это отгибаем усики внутрь. То есть вот в ту сторону. Вот так отгибаем. И здесь с этой стороны тоже так же. И вытаскиваем. Так. И еще один. Вот этот вот синий. Отгибаем. Вот так вот нажимаем. Он вот здесь вот и стоит. Ну, вы увидите его. И вниз. 5 вот таких вот болтов. Один здесь. Один здесь. Один вот здесь вот. Один вот здесь вот снизу. И 5 вот здесь вот один сверху. Вот здесь вот. Я моторчик. Вот эту вот нижнюю часть чуть-чуть отогнул. Вытащил. Чуть-чуть прокрутил. Ну и она у меня вылезла. Но пришлось это отогнуть аккуратненько. Ну сейчас лето, тепло, не мороз. Не боялся, что что-то треснет. Но она и пластик качественный. Как бы не заморачивался. Разобрали печку. Вот эту вот щеткой с Алиэкспресс. Прочищал все. Но главное не зацепить и не снять вот эти вот грузики. У меня здесь 4 штуки. Одни снутри, другие снаружи. Снял печку. Ну, разобрал печку. Она висит сейчас на проводах. Вот здесь отверстие. Поддеваем отверточкой. Они резиновые. Вот они. Они резиновые. И вот что мы наблюдали. Вот здесь вот огромное количество грязи. Прочистили все. Продули. Все продувал. А теперь буду смазывать моторным маслом. Шприц с иголкой. Вот сюда буду капать. И буду прокручивать. Все.